Изюминкой праздника в Кировске стал концерт ансамбля песни и пляски Краснознаменного Северного флота. Вместе с артистами военные куплеты напевали и горожане. Ансамбль песни и пляски Краснознаменного Северного флота – коллектив, известный далеко за пределами Мурманской области и России. В их богатом репертуаре не только песни о флоте и моряках, а еще романсы, народные, хоровые и классические произведения. И, конечно, любимые всеми танцы. Концерт ансамбля Северного флота – это подарок кировчанам на 9 мая от компании «Фосагро» и акционерного общества «Апатит». Артисты приехали в Кировск, чтобы поздравить горожан с Днем Победы и еще раз вспомнить о великом подвиге наших дедов, чей боевой дух в страшное военное время поддерживал самый первый состав краснознаменного коллектива. За время войны, за эти 4 года, нашими артистами было дано больше 3000 концертов. Конечно, наши предшественники внесли свой посильный вклад в эту победу. Песни военных лет, звучавшие со сцены, объединили в праздничный майский вечер кировчан всех возрастов. И тех, для кого война – это рассказы дедушек и бабушек, и тех, для кого это страшное время – часть биографии. Зинаида Яковлевна провела детство в эвакуации. Ее родители, братья и сестры сражались на фронте. День Победы для нее – особый праздник. Все люди объединяются вот в этот день. Мы какие-то все общие, все какие-то мы дружные. Вот это чувство, конечно, мне очень нравится. На праздничный концерт пришли и самые маленькие кировчане. Девчонки, что бы вы хотели сказать, как поздравить с праздником ветеранов? Я хочу, чтобы у них все время получалось, и чтобы никогда у них не было войны. Закончилось выступление ансамбля Северного флота песенным флешмобом. Горожане выстроились на площади, образовав пятиконечную звезду. И вместе с артистами спели главную песню «День Победы». Свою страну, в которой я живу. Я всех приветствую и всем желаю только добра и мира, чтобы не забывали, всегда помнили, что как досталась эта победа. Под звуки песен кировчане отпустили в небо воздушные шары, как символ победы и вечной памяти о бессмертном подвиге.